Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что следите за нашими встречами с Алексеем Арестовичем. Тем более, что эфир на двух каналах. Александр Шелест, Алексей Арестович, он на связи. Алексей Николаевич, приветствую вас. Добрый вечер. Всем большое спасибо за то, что проявляете интерес к разговорам, пытаетесь понять и разобраться во всем происходящем. А это порой ой как несложно. Вот аккурат перед нашим эфиром вышел Трамп, заявлял 3 короба и, судя по всему, очень серьезно он раздражен Зеленским. Но обо всем по порядку. 2 слова о формате нашей встречи. Все очень просто. QR-код, который видите возле меня, возможность, так сказать, поучаствовать в эфире. В конце сессии вопросов и ответов. Начнем с вопросов по QR-коду. Также закрытый клуб в телеграм-канале Шелест, да, закрытый частный клуб. Там люди обсуждают гостей, эфиры. В общем, присоединяйтесь и туда, и поддерживайте также вот это творчество, назовем его так. Ну и, конечно, приобщайтесь к вопросам, которые в сообществе YouTube. Там тоже есть возможность заранее оставить вопросы, и очень много людей это сделали. QR-код, который возле Алексея Арестовича, это его школа личностного роста. Интересуйтесь, обновляется постоянно, регулярно, новыми темами, свежими модулями. В общем, залетайте вам туда. Ну и, конечно же, начнем наш эфир сегодня с опроса, который у меня на канале в чате трансляции. Звучит он следующим образом. Наступит ли мир в Украине после саммита в Аляске? Ну, вот такой простой, незамысловатый вопрос. Да, сразу после саммита и наступит. Да, но не сразу. Нет, война будет идти долго. Или нет, наступит после ухода Зеленского. Вот такие варианты, они не взаимоисключающие. В общем, выберите, какой вам понравится. Сейчас это, конечно, притча во языцах, Алексей Николаевич. Все готовятся к саммиту. Трамп, Зеленский со всеми созванивается. В общем, буря в стакане намечается. Но стакан наполовину пуст или наполовину полон? Как ответите на этот вопрос? Сейчас я пытаюсь без мата сконструировать конструкцию, но у меня сходу не выходит. Поэтому да, наполовину холост стакан. Смотрите, все, что сейчас происходит, это декларация намерений. Превращение намерений в реальное, так сказать, реальные события в политической жизни или на поле боя – это очень нетривиальный процесс. Можем пробежаться по всем героям драмы и посмотреть, у кого какие намерения на сегодня. Да, это очень интересно. У Трампа и Путина намерение остановить войну. Внимание, у Путина тоже намерение остановить войну. Все сказки, что он не хочет останавливать войну, это сказки. Он сказал в беседе с Лукашенко правду, что я не хочу воевать. Это не моя история. Честно говоря, он вообще не очень про войну. Он постоянно воюет, но он не очень про войну по психотипу. Это психотип разведчика первого главного управления КГБ. Это всегда очень тонкие, хрустальные вещи, договориться, система договоренностей, противовесов, закулисные игры. Он не любит военных, не любит войну. Я много раз это говорил, помогу повторить еще раз. Кроме того, в России назревают тенденции, которые как минимум способствуют тому, чтобы они взяли паузу. Если не полностью прекратили наступление в Украине или на Украину, то хотя бы взяли паузу. Это и опросы общественного мнения, которые, как говорят, далеко не такие радужные. И второе, и экономика, и так далее. Нет ничего смертельного, сразу скажем. Это не значит, что она поломается за 2 дня или даже за 2 года. Но тенденции нарастают, и если можно остановить тенденции и получить бонусы, первые среди которых это снятие санкций, особенно некоторых секторальных санкций очень интересует Россию для дальнейшего развития будущего, то почему бы нет? Лидеры никогда не встречаются, если не согласованы драфты. Драфты согласованы у них на 85%. Эти драфты предполагают, вот все, что пишут в газетах, сразу можете выбрасывать. Драфты предполагают заморозку по нынешней линии. Внимание, никаких там выводов ни из каких областей, украинских войск и так далее. Заморозку по нынешней линии. Проведение быстрых выборов в Украине. Короткие сроки. И, грубо говоря, как Алиев и Пашинян садятся в присутствии Трампа, подписывают договор, так и новый президент Украины вместе с Путиным подписывает некий мирный договор. Погодите, Трамп же сказал, что Зеленский кое-что обязан подписать. А что это кое-что? Перемирие. Второй момент. Будет смешно, если Зеленского 2 раз выберут, но поскольку его и придется с ним садиться, но его не выберут, поэтому здесь можно не волноваться.
Зеленский в этом смысле, с точки зрения внимания Трампа и Путина, все. Ну, все. Да? Это там все хорошо, там полное полюбовное согласие почти на 100%. А Трампу нужно, понятно, ему нужно закрывать дыру. Он позакрывал кучу дыр, там помирил всех от Конго до Азербайджана. У него Нобелевская премия мира, у него промежуточные выборы, ему нужен успех, видимо, успех на российско-украинском кейсе. Иначе у него начинаются крупные личные и внутриполитические проблемы. В первую очередь, ему будут тыкать этой проблематикой во время промежуточных выборов Конгресса. Это ключевая история для него. Теперь берем кого? Самого Зеленского. Зеленскому очень не нравится, как мы можем судить из его заявлений, то, что делает Трамп и делает Путин. Почему? Потому что для него это политическая смерть. Прямая, безоговорочная. А дальше все настолько неопределенно после этой политической смерти. От возможных уголовных преследований, заканчивая там полной неопределенностью судьбы, что, конечно же, не хочется вступать в эту историю. Причем для него смерть в двух вариантах. Он соглашается, обеспечивает мир, потому что ему не простят соросята, батальонные и профессиональные украинцы. Или он не соглашается, ему не простят те украинцы, которые давно хотят окончания войны. А опросы Гэллопа мы видели. 24% за войну, 59%, да, по-моему, за тот самый, за немедленный, или 65% за немедленный мир, там такой. И так далее. В этом смысле тоже он имеет общественное мнение, которое недвумысленно ему указывает на возможные пути. Но у него ни туда, ни туда. Он не может ни туда. Он заложник политики своей, которую он проводил 3,5 года. Он сделал все, чтобы понравиться вот этим трем категориям граждан: соросятам, батальонным и профессиональным украинцам. Преследовал церковь, ужесточил там языковые эти, поощрял. Весь центральный сигнал превратился в такую полуфашистскую такую историю от государства президентского. Систематические нарушения Конституции, отсутствие права, убийство права в Украине, прав граждан, превращение мужчин не в крепостных, а даже в рабов там, и так далее, и так далее. И ничего не подействовало. Не работает. У него печальный этап его карьеры, очень печальный. Технически выражается и символически это в том, что его не берут на Аляску. Он успел сделать заявление, где бы там они ни встречались, он успел сделать заявление, что встреча будет трехсторонняя, потом поправился, что рассматривается двусторонняя, потом трехсторонняя. Потом Трамп прямо недвусмысленно сказал, что это не является условием присутствия Зеленского или встречи Зеленского с Путиным до Трампа. И вообще он как бы ответил нет на вопрос, будет ли такая встреча, там нужна ли такая встреча. Сегодня это был такой эпизод, Да. очень интересный. У Да. нас сразу расхватали цитату типа «если хочет, пускай приезжает», но там же есть после запятой продолжение. Он уже 3 года ездит, везде был, ни к чему это не привело. То есть это конкретный четкий отказ. Ну вот в стиле Трампа. Да, однозначно. И тут, приезжая в политике, никогда не говорят нет однозначно, но дают понять, что на самом деле. Тут политика европейская, Европы и Британии, которые быстренько сварганили саммит и быстренько заявили о чем? О том, что мы не позволим про царя такие песни петь, вообще там насильственное изменение границ, так это все плохо и так далее. Они сказали нет они сказали да Зеленскому, нет Путину и нет Трампу. И позиции сторон определились. Мы не знаем китайскую, мы не знаем индийскую, но судя по давлению Трампа, там наверняка эти позиции сложные. В каком смысле? Они за окончание войны, конечно. Но европейские мантры о справедливости, эти нарушения границ и так далее, это, конечно, отдельная история. Не на реалполитик смотрят. Вот эта диспозиция на сегодня. Что будет, если... Ну, фактически мы понимаем, что Зеленский не примет, о чем бы не договорились Трамп и Путин. Я думаю, Трамп и Путин сделают там сенсационное заявление 15-20 там, в эти периоды. Но вопрос же в принятии этого всего. Зеленский это не примет. Дальше возникает вопрос, чем он будет оплачивать бюджет, чем он будет оплачивать войну, чем он будет воевать. На все эти замечательные вопросы ответа нет. Профицит бюджета, по его же словам, больше 40, дефицит, вернее, больше 40 миллиардов долларов на следующий год. И значительная ее часть – это американская помощь. А тут Венс говорит, мы прекращаем финансирование этой войны. Мы просто его прекращаем. Трамп уже максимально негативно, насколько это возможно в публичной политике, реагирует на Зеленского. Как только будет предложение, и оно не будет принято, начнутся отпетливания, срывы, провокации и так далее, ну, тогда ситуация будет ужесточаться. Поэтому я предлагаю смотреть не на сценарий, и не будет выполнено и предложение Путина и Трампа.
не будет Украины. А что будет после того, как, например, Зеленского завентилируют картонками новыми какими-то до состояния полного несостояния и уезда из Украины внезапно? Или добровольного согласия на выборы? Ну, смотрите, Вот здесь тут тоже такой очень опасный трюк. Ну, в каком плане? Риторический, я имею в виду. Ну, глядите, Путин, полномасштабное вторжение, российские войска под Киевом не заставили же Зеленского уехать, а какие-то картонные марши или какие-то ветераны, бросающие медали на крыльцо офиса президента, заставят. потому что за ними стоит Брюссель. Если бы этого не было бы, и Вашингтон, народ понял, что это безопасно. Безопасно протестовать против Зеленского. Зеленский сделал все, чтобы им понравиться, а его объявили Януковичем. Там, да. Вот, поэтому, так или иначе, есть одна дилемма, которая не решается. Дело в том, что батальонные профессиональные украинцы и соросята – это сами глубоко заинтересованы в продолжении войны, потому что без войны они ничто. Прописью вообще ничто. Не исчезают как фигуры общественно-политические, у них исчезают деньги, возможности влияния. Ну, скажем так, существенно сокращаются. Как их заставить снимать Зеленского – это большой вопрос. Но есть же другие люди, которые поняли, что бунтовать – это что? Возмущаться, топать ногами, не соглашаться, проводить Майданы уже можно. О ком вы говорите? Ну вот, я просто, смотрите, давайте Да. посмотрим немножко с другого ракурса, под другим углом, с другого Мгм. ракурса. Складывается впечатление, что политически в Украине, кроме условных Соросят и Зеленского, обнявшихся в стоите, такие слившихся в едином экстазе и порыве, идеологическом я прежде всего имею в виду, вообще политики нет. О ком вы говорите, когда говорите, что глядите, можно бунтовать? Для кого это показатель? Смотрите, когда был Майдан, вот этот вот маленький симпатичный картонный, как-то сразу в 8 городах случились, не знаю, протесты. Помните, первые два предыдущих Майдана все стягивалось в центр. Сейчас технически в центр сложно протянуться, потому что в военной стране, воюющий комендантский час, полиция, армия перекрыли дороги, вот это все. Сделали одновременно в нескольких местах. Теперь представляете себе, что по какой-то причине одновременно начинается в нескольких местах. Зеленского при этом называют узурпатором. Говорят, что народ хочет мира, ссылаются на что? На решение, вернее, на опросы общественного мнения. И там кто-то, не разобравшись, говорит, мы мира хотим на этих Майданах. Или, например, Зеленский коррупционер. Никто не хочет мира, но все говорят, что он коррупционер, плохо управляет войной и так далее. Вот такой вариант возможен, мне кажется. Да, вот особенно после того, как, например, Трамп прямо заявит, что нам с этим человеком больше не по пути. А он заявит нечто подобное после провала согласия Зеленского на то, что решит Трамп с Путиным 15 числа. Поэтому выступаем в весьма любопытную осень, в которой будет решаться задача, как сделать так, что и кто поддержит план Трампа и Путина рано или поздно. Алексей Том или... Николаевич, что Да, такое обмен территорий? не будет никакого обмена территории. Нет, а что имеет в виду Трамп? Ну, наверное, это Россия отдаст Харьков, тоже завоевания свои великие в Харьковской и Сумской области, раз. Во-вторых, там всерьез рассматривается вариант, что они ведут из Запорожской и Херсонской. Вообще? Вообще выйдут, да. Под видом референдума, там разные механизмы отрабатываются и так далее. Я всегда говорил, что размеры уступок со стороны Путина нас поразят, и они нас поразят. То, на что он готов. Вот, по крайней мере, на уровне предложения. Что будет дальше, как это будет реализовано, повторяю, это все на уровне намерений. Они готовы обменять выход с Запорожской и Херсонской на снятие всех санкций с России. Глупо Вообще. как-то. Почему? Дело в том, что владение территориями, на которые тратятся деньги, которые спорные, это одно удовольствие. А другое дело снятие всех санкций. Санкции же это такие меры, которые обрубают развитие в будущее определенных. Но на фоне гонки технологий, на фоне 10-15-летнего серьезного геополитического противостояния российскому ВПК, да и вообще России критически нужно добывающие технологии в том же нефтегазовом секторе. Потому что Ну, они технически подошли к добыче этих всех ископаемых в зонах, где у них нет собственной технологии для добычи. Они рассчитывали на норвежские, американские там, и так далее. Все это перекрывали. Это больно и это критично. Реально критично. Кроме того, ну, а торговля с Индией и Китаем теми же самыми нефтью
Нефти. Ну, Китай говорит, будем покупать, Ну, плевать нам. будет покупать, но на самом деле это доставляет определенные проблемы. Конечно, они бы их решили, но если их можно решить мирным путем, почему нет? Нужно всегда провести референдум и выяснится, что там 50/50. Не получится уже 50/50 в Да. неподконтрольной Киеву части Запорожской и Херсонской области. Если будет надо, получится. Вы же понимаете. Поэтому рассматриваются, но это не значит, что это 100%, напоминаю, рассматриваются варианты. Варианты в целом сводятся к тому, это главная новость, что от Украины не будут требовать вывода войск с областей. Скорее всего, это будет заморозка по линии. По крайней мере, вот это главная логика того, что там между ними происходит в этих драфтах. Но как ни послащивая эту пилюлю, эта пилюля горькая. И фокус перенесется в Украину. Как будет распетливать власть и народ вот эту дилемму Путина-Трампа. Они ее положат на стол в открытую. И это соглашение будет иметь более привлекательный вид в Украине для украинцев, чем те вбросы, которые сейчас идут массово в печать. Потому что надо выйти, вывести, завести, обменяться и так далее, и так далее. Это все разогрев. Но даже в таком более обнадеживающем виде возможное соглашение, вернее, драфт возможных соглашений неприемлем для Зеленского. Значит, эту задачу надо будет как-то решать авторам этого соглашения. То есть Трампу и Путину. Вот. Ну, плюс надо что-то делать с Британией, что-то делать с европейцами. Вот. И о них я Про хотел бы которые отдельно уперлись, да. поговорить. Насколько они готовы, ну, готовы вписываться? Они занимают довольно лицемерную позицию Это видно последние дни. последние годы. Проблема в том, что реальной поддержки Украине в объемах, достаточных для продолжения успешного сопротивления, не освобождения, а хотя бы медленного отступления и обеспечения, там, например, макроэкономической стабильности в Украине, выплаты тем же самым пенсии тем же бюджетникам, у Европы нет. Если они Патриот ищут, один Патриот, чтобы передать, ищут год и не могут передать, ну о чем мы говорим? Если коалиция решающих в очередной раз в критический момент формирования украинской позиции, общей европейской и украинской, заявляет о том, что войска не будут посланы в Украину, а только будем помогать, это ни о чем. И если 65%, по некоторым данным, 85% европейского оружия содержит американские детали, то есть при попытке поставить их в Украину американцы наложат вето, если нужно будет, это как бы еще одна история. Поэтому Европа технически не может оказать необходимый объем помощи Украине. Зато она может лицемерно рассказывать про то, что как бы вот не дадим, не допустим, надо восстановить границы и так далее, и так далее, и так далее. То есть те, кто вписывается за Зеленского и за позицию партии войны и в Европе, и Британии, технически не в состоянии подкрепить свои слова действиями. Но если кому-то удобно глотать эти слова как слова поддержки, да, то от этого лучше не становится. Под Добропольем, где прорыв россияне совершили глубиной почти 10 километров. И перерезали трассу Доброполе-Константиновка. Вернее, Доброполье, Краматорск. Да. Краматорск, да, это я думаю о всей карте. Вот, Ну, мы поэтому... поговорим про карту. Я хотел бы... Да. Мы вернемся. Поэтому ну, вот мы имеем, да, историю. Тот, кто реально способен дать объем, необходимый для продолжения успешного сопротивления, говорит, мы прекратим финансирование американцев. Тем, кто не готов и не в состоянии технически это осуществить, говорят, война для последнего украинца, и не сдадимся, не позволим и так далее. Украина в растяжке, причем максимально неприятно. Все равно, если, опять-таки, я просто держу в уме ваши слова, что уступки Путина могут быть очень щедры, но мы это все меряем в квадратных Ну, не километрах. очень, они просто разумные в рамках реалполитик Нет, будут. смотрите, мы меряем в квадратных километрах. В квадратных километрах это утверждение не меряется, потому что мы помним эти все заявления, что там, где нога российского солдата, там, в общем, вот как бы Путин, да. Но если вот просто взять эту модель, что Путин готов на многое, чтобы завершить войну, да,
на каких-то там приемлемых условиях, снятие санкций, сотрудничество с Америкой по Аляске. Потрясающий материал «Спектейтор». Почитайте в телеграм-канале у меня и там найдете. То есть там просто раскладки сумасшедшие по прибыльности Арктики, да, вот, ввиду сотрудничества Америки и России. И поэтому Трамп легко может уступать такие, как модно говорить, кейсы, как Украина. Ну, это как бы для любителей такой вкусной аналитики с цифрами, со всеми, скажем так, примочками. Меня интересует другой момент. А насколько щедр может быть Путин в идеологическом, ну вот сущностном, скажем так, сущностных претензиях России к Украине, ну или там к киевскому режиму и проекту «Антироссия»? А это уже вопрос, который решается на второй фазе с новым руководством Украины. Потому что выборы же не просто так пойдут. Скорее всего, будет оговариваться, и Трамп это примет, комплекс мероприятий типа снятия всех санкций с противников режима Зеленского, с оппозиции, допуск их всех до выборов, всех без исключения, и так далее, что в принципе подготавливает возможность прихода к власти в парламенте, на местных выборах, а может быть и на уровне президента, людей, у которых иной взгляд на развитие Украины, нежели землянка УПА. Есть во всей этой истории не очень важная, наверное, самая важная составляющая, о которой практически никто не говорит. А когда говорят, этих людей очень сильно обзывают. Ухилянты, там, москвороты, и так далее, и так далее. Это размер реальной подспудной оппозиции, даже не войне и не Зеленскому, а вот этой проектности Украины в виде землянки УПА. Сколько украинцев, сколько людей, которые будут голосовать против землянки УПА из-за прекращения того, чтобы проект Украина развивался как проект антироссия. Вот этот X, который неизвестен никому, является главной во всей этой истории. Вот это число этих людей, готовых проголосовать за смену украинской проектности. Потому что на выборах будет две партии. Партия войны, куда скопом уйдут все нынешние политики. Даже те из них, которые склонны очень быстро менять риторику для того, чтобы получить личную власть, они не успеют быстро перестроиться. Нельзя 3,5 года гнать, или там больше, а потом быстро стать миротворцем. Они все останутся в партии войны. И партия мира. И сколько в этой партии, неизвестно. Неизвестно. Поэтому возможны сценарии. Например, партия мира побеждает. Тогда возникает очень серьезная дилемма, которая будет связана с тем, что представитель партии мира должен будет как-то победивший. И в зависимости от того, сколько пройдет кого в парламент, возникает сложная коллизия, когда надо будет на ходу менять проектность Украины. Подписание мирного договора, в который будет, например, разрешена церковь, разрешен русский язык. Все то, что требует Путин. Весь символический капитал гуманитарный, культурный и так далее. Это целая история. Она усилит позиции, если так будет подписан мир, партии мира. И даст возможность и потенциал для того, чтобы прекратить преследование людей, которые находятся в оппозиции к землянке УПА и видят Украину другой. Если побеждает партия войны, то возникает другая история. Они пока чевряжутся, повыкобениваются еще годик-полтора. Думаю. Может быть, до года. Потому что у них не хватит финансирования на продолжение войны, а они продолжать войну они не смогут. Они будут более жесткие меры предпринимать. То есть снижение мобилизационного возраста, все для фронта, все для победы, максимально жесткие эти самые. Такая попытка военного реванша, такого черно-красного. И очень быстро проиграют. Потому что с этими Путин разговаривать не станет. И ничего подписывать не будет. То есть Украина тогда впадет на годик в такую жутчайшую военную компанейщину, турбулентность, тотальную милитаризацию, фашизацию и так далее. И так далее. Еще раз, мы говорим, развилка сценария. Если партия войны побеждает, да. Но это, внимание, это без Зеленского. Зеленского уже нет. Зеленского нет, не будет в любом варианте, так или иначе. В короткие политические сроки. Теперь вопрос, за кого проголосуют украинцы? И за что проголосуют украинцы? И будут ли выборы еще? Потому что может случиться так, что картонками этот пожар погасят на Банковой, они куда-то там разбегутся внезапно. Да? Прилетает кто-то очень красивый в голубом вертолете из Лондона, и где-нибудь с Белецким и Будановым они там быстро с Юлией Тимошенко на четверых решают и обеспечивают, что
некую такую новую власть. Но эта новая власть не сможет мириться, она будет продолжить воевать. Ну и со всеми вытекающими. Денег не будет, или будет не хватать ни на войну, на пенсионеров, и их прикончит не проклятый Путин с фронта, хотя там тоже будет очень большое давление, и фронт будет подсыпаться, а прикончат бабушки, которые выйдут за пенсию. Очень просто. И которых ты не разгонишь ни танками, не расстреляешь, не побьешь дубиночками, как мы уже видели. Сколько бы у тебя силовиков подчинения не были, и какой бы ты грозный военный не был, и какая у тебя партия войны. Поэтому вот дилемма сейчас. Партия войны или партия мира? Причем партия мира, она что же? Есть люди, которые говорят, давайте замиримся, но пусть проект остается все тот же. Украина в НАТО, ЕС и так далее, и так далее. Но условно там будет нейтралитет. То есть выполнение декларации Ну, независимости. вы На же видите, секундочку. Да. вы же видите, какая история там. Это, конечно, просто нечто было. Мгм. Когда Трамп очень жестко... Это на самом деле, если перевести на такой обычный язык, все резко могут понять, почему Арестович подбирает слова, и, ну, чтобы мат не вырвался. Когда Трамп Мгм. публично говорит о том, что мне, мол, Зеленский там нужно получить конституционное одобрение, а Мгм. он говорит, получается, что одобрение конституционное, чтобы убивать людей, вести войну у тебя есть, и для того, чтобы Мгм. там сойтись как-то там по территориям, договориться, нет. А, Ну, да, мы можем сказать, это Трамп это говорит про внешнюю политику, а мы можем сказать про внутреннюю. Отменить Конституцию на паузу, поставить, полностью уничтожить право в Украине есть, и разогнать Конституционный суд есть полномочия, а вот чтобы отдать территории, полномочий нет. Для этого есть референдум. Уйди за референдум, спрячься, пусть народ скажет, да и все. Он боится цифр и боится того, что этот референдум придется принять. С политическую смерть он в любом случае подписывает. Смотрите, я что хотел сказать. Партия, то, что все здравомыслящие люди против партии войны, это понятно. Но и не всякая партия мира годится. Я подчеркиваю, друзья мои, что те, кто склонен прислушиваться к голосу разума, просто мир ничего не решит для Украины. Это будет отсрочка войны. А потом партия войны скажет, ага, мы же говорили. Нам нужен не просто партия мира, а нам нужна та партия мира, которая ставит перед собой цели смены политической и цивилизационной проектности Украины на нейтральную страну, так как прописано в Декларации независимости. И это единственное условие, на которое Украину признали вообще-то. Признали. Что когда Украина записала в Конституцию вступление в ЕС и НАТО, она нарушила собственную декларацию независимости. И любой в мире, кто признал независимость Украины, может оспорить ее. Вы же нарушили декларацию, мы же вас на этих условиях принимали. Теперь это не так, ну значит все, вас не... мы можем оспорить не только ваши границы, но и статус вас как независимой страны. Вы же сами заложили мину и взорвали. Так вот, поэтому я говорю, что позиция России более обоснована, чем позиция Украины в этой войне, к сожалению, потому что Украина апеллирует к нарушению международно признанных границ, а Россия апеллирует к тому, что вы подорвали Декларацию независимости, то есть условия, на которых мы вас признавали вообще независимой страной. И это, увы, так, нефиг было вписывать НАТО и ЕС в Конституцию и подрывать декларацию. Декларация – основополагающий документ, которого все остальные документы, включая как Конституция, кустом вырастают из него. В базовой точке подорвана независимость Украины. Юридически подорвана с точки зрения международного права. Когда писали ЕС и НАТО в Конституцию, Украина делегитимизировала свою независимость. Может любой оспорить теперь ее вообще, в принципе. Сказать, что такого государства теперь уже нет. Мы не признаем его. И ты с этим ничего не сделаешь. Поэтому не просто партия мира, а партия смены проектности, возвращения к базовым настройкам. Нейтральное государство. Нейтральное государство. Вот. А я сейчас даже уже не буду говорить, что высшим признаком цивилизованности является умение наладить отношения с соседями. Даже Израиль, непрерывно воюющий с соседями, имеет мирный договор, исполняющийся с Иорданией и Египтом. И едва не подписал Авраамические соглашения там, с Саудовской Аравией и так далее, про мир. Это, казалось бы, уж где неразрешимый конфликт. Тем не менее. Так вот, кто бы вам ни позировал в партии мира, а скоро партия начнет определяться, особенно после 15 числа. Хочу вам сказать тем, кто склонен прислушиваться ко мне, дорогие друзья, даже не то, что мы против партии войны, это однозначно, но и не всякая партия мира одинаково полезна, потому что та партия мира, которая не говорит о смене проектности, с антироссией на проукраинскую, самостоятельно, да, и которая сумеет найти общий язык с соседями, это просто партия войны, то же самое. Это не партия мира, это партия войны, только отсроченной войны. Вот и все. Ну, здесь сразу возникает перед глазами образ
«Ами в Азове» серия роликов, которую видели, наверное, многие. Это уже предвыборные ролики, Алексей Николаевич? Ну, в значительной степени. То, что Азов и Третья штурмовая или вообще вот эта вот вся корпусная история будет играть большую роль, это однозначно. Они сыграют в эту игру. Вот такой ролик видели? Да, есть и такой Да. персонаж. Он, кстати, очень активен в последнее время. Ну, конечно, выборы же близко. Поэтому бесконечное заявление всех, кому не лень, как славно стабилизировал Третий армейский корпус линию фронта. Как славно они держат, какой там командир, как они иначе все воюют и так далее, и так далее. Интервью, которое раздает Буданов, фотосессия Залужного. Это все надо читать как одно и то же. Дана команда, готовимся к смене Зеленского, и они все побежали. Они все готовятся. А что будет с Зеленским? Все это партия войны, друзья. Что будет с Зеленским? Ну вот смотрите, многие, конечно, да, там, транслируя свое недовольство или там, ну как, негатив от этого всего. Сейчас очень модное, кстати, течение в соцсетях, очень классно берут с 22 года, еще Зеленский в костюме, и вот до сегодняшнего момента его заявление. Ну, разные там вырезки, там понятно, что там выхватывают цитаты, но они вот эволюционировали в абсолютно там вот просто в воздухе кульбит, понимаете, по поводу перемирия, по поводу там в Крым войдем, по поводу, ну и много-много других моментов. Это ведь тоже делается сейчас не просто так, потому что складывается впечатление, что тихонечко в лес уже уйти будет сложно. Понимаете, для комплекса проблем, стоящих перед Украиной, судьба Зеленского – это ничтожный вопрос. Мне его по-человечески становится даже жаль, потому что это фиаско. Фиаско очень сложно. Чем оно закончится, как говорит Паша Щелин, падением самолета, как у Сикорского, исчезновением в воздухе, или там уголовным преследованием, выдачей и посадкой в тюрьму, это уже в каком-то смысле дело десятое. Ему политический конец. Причем это негативный конец. Это не уход триумфатора, который там довел страну, вот как Маннергейм, да, спас и так далее, и так далее. А это негативный, когда на него будет вылито все, что они успели натворить в области коррупции, в области там коррупции на крови, когда у солдат крали, в области затягивания войны на 3 года, хотя можно было ее прекратить весной 22-го. Сотни тысяч людей остались бы живы. Но судьба его печальная в любом случае, в любом варианте. Если мы попробуем разобраться, как вообще В война... лучшем случае это будет как у Михаила Саакашвили, вот примерно такая. В лучшем. Ну, тоже не факт, потому что все-таки... Далеко не факт. Михаил не успел наделать столько и в таких объемах. Сегодня Гончаренко вышел и говорит, что на пленках с квартиры Миндича есть четкое обсуждение, как припарковать, это цитата самого фигуранта, 5 миллиардов евро. И вот это оказалось, внимание, оказалось. Вы же помните, как с пеной у рта, с разрывом рубахи на груди, центры противодействия дезинформации выдавали нам, какие ипсошные фейки враги разводят, россияне тут манипулируют, пропаганда кремлевская, что, оказывается, близкие Зеленского хотели купить банк во Франции. И эта информация, понятное дело, все ее на дыбы брали, это невозможно, какой махровый пропагандизм. А тут выходит Гончаренко и говорит, действительно, чтобы припарковать крупную в крипте 5 миллиардов евро сумму, нужно бы банк купить. Ну, так проще будет вывести их, распределить и так далее. Но это шокирующее признание. Почему как раз вот эти европейцы даже хотели как-то Макрона попросить, ну, он же целует периодически Зеленского, может, он так с поцелуем и как-то поможет, подсобит в этом нелегком деле. Смотрите, и без Алексея Гончаренко надо просто посмотреть заголовки европейской прессы еще во время картонного Майдана и до ныне продолжающейся. Он прямо назван коррупционером. Коррупция при Зеленском выросла в 12 раз по сравнению с Порошенко. Вот такие заголовки, такие цифры. Он же официально для Запада коррупционер. Уже все. Это состоявшаяся вещь. Десятки публикаций ведущих, даже европейских, которые его поддерживают, там в средствах массовой информации. Там первые 30 мировых СМИ.
Поэтому ярлык повешен уже, ему никуда не деться. Он уже назван молодежью, которая там с картонками топталась, хуже Януковича, а в Европе он уже назван коррупционером. Конкретные подробности этой коррупции, они будут всплывать. Что касается этой истории с банком, ну, вот знакомые банкиры, сегодня общался с ними, говорят, что там, ну, история вызывает ряд сомнений, например. Там, да? Или ряд сомнений в адекватности людей, которые все это обсуждали, если эта история реальная, потому что банки так не работают, там есть ограничения, которые сразу кидаются в глаза. Я не хочу вникать в эти подробности. Я могу сказать так. Объем коррупции зашкаливающий. Речь идет о десятках миллиардов долларов, в том числе расхищенной иностранной помощи, в том числе американской, европейской и так далее, украденной на крови и так далее, на крови народа, на крови солдат. В каких объемах это будет дано, в каких объемах сольют компромат, мы не знаем. Но заметьте, картонный Майдан состоялся, когда еще не было никакого компромата. То есть и без компромата достаточно управляемость. Да, эта ситуация достаточно управляема, чтобы выйти народ, который поколебал режим в воюющей стране с абсолютной властью, как казалось бы. Поэтому нету прямой зависимости компромат, судьба Зеленского. Судьба Зеленского, он уже назван коррупционером. Еще не вышли какие-то доказательные расследования в западной прессе. Второй ярлык уже повешен. Это была репетиция. Когда понадобится, чтобы Зеленский там куда-то улетел в голубом вертолете, то ну, могут подбросить одну-две статьи. Ну, как бы могут и без этого обойтись. И так выйдут, потому что это технологические вещи. Это делается без там, конкретных пленок и так далее. Достаточно сказать, что пленки существуют, и надо пойти защитить демократию. Что и произошло. Вернемся к очень интересной мысли. Я ее хочу объединить с сериями этих Мгм. роликов «Ми в Азове» и Мгм. так далее. Ну и вообще ситуация, которую мы видим на улицах с мужчиной, который окровавленный прощается на полу в ТЦК в Ровно, с женщиной, которая там на крыше бусика, да, вот это пытается, бунты, которые иногда успешны, иногда неуспешны. А, Сказал очень такую интересную вещь. Трамп говорит, ему задали вопрос, там, победить Россию, например. Да, может ли Украина победить Россию? Говорит, тупой вопрос. Ну и говорит, что Гитлера, как и мы, американцы имеется в виду, победили, там Наполеона победили, они, у них там воюющая страна и так далее. А, Я вот хочу уточнить, я хочу вот поймать вот эту мысль. Смена проектности как бы вырисовывается и отражается в массовом сознании, пропитанном последние 3,5 года телемарафоном и пропагандой, ну и, конечно, здоровым гневом от потерь, да, этой войны в украинском народе, как опять лечь под Москву. Это не так? Нет. Ну, конечно, так это воспринимается, но это воспринимается партией войны. Тремя категориями, которые имеют финансирование, медиа, сетки и влияние. Соросня, батальонная и эти самые профессиональные украинцы. Да, это сила. Потому что сила во время выборов и на общественное влияние – это те, у кого есть сетки. Но насколько самостоятельна эта сила? Как долго она сможет продержаться, например, под санкциями международными, теми же американскими? Если ей полностью уберут, сократят помощь, если дадут другие команды из Европы и Штатов? Это большой вопрос. Они не самостоятельно, у них есть хозяева, либо люди, от которых они, и структуры, от которых они очень сильно зависят. Генеральные спонсоры. С самой постановкой вопроса мы идем в Европу, они себя очень сильно ограничивают. Европейские, вернее, украинские правы, вот они чуть больше про самостоятельность Украины. У них не популярно кому-то подчиняться, даже тем же американцам, там, европейцам и так далее, но они же такие молодцы и держат там аж 120 километров фронта или 150 только пока есть оружие и финансирование, правильно? А как не будет, так это все кончится очень быстро. Поэтому они кажутся силой способной снять Зеленского, но мы не забываем, кто стоит за их спинами, кукловоды. Поэтому мое обращение к тем людям, которые считают, что партия мира не имеет шансов сегодня в Украине. Да, ей будет нелегко. Ну, во-первых, все зависит от вашей поддержки. Во-вторых, выключить партию войны или ограничить ее существенно электорально или в общественном влиянии очень просто. Проблема была не в ней.
Проблема была в том, что совпадал центральный сигнал, который давал Зеленский и его власть, совпадали с их центральным сигналом. Но они его кинули, как он не старался им понравиться. И это, наверное, самый трагичный зигзаг судьбы Владимира Зеленского лично, потому что ты сделал все, чтобы подлизаться и понравиться, а они тебя записали в Януковича и кинули. Вот. Но насколько они протянут, насколько они будут состоятельны в ситуации, когда обрежут финансирование или начнут лупить их персонально санкциями или ограничивать негласно, это большой вопрос. Поэтому мой месседж на сегодня очень простой. Партия мира имеет все шансы победить. Внимание, несмотря на военную истерию, травму, безумную пропаганду. И та партия мира, которая стоит за смену проектности, имеет все шансы победить. Несмотря на пропаганду, несмотря на огромное количество сторонников, сетки и прочее, прочее, если будет принято большое международное решение, а оно будет принято 15 августа, о том, что да, надо что-то сделать с Украиной целиком, а кто этому будет противиться, того, наверное, не будет поддерживать Трамп, то, а может быть, даже будет им противодействовать, то как бы, да, не так все плохо для партии мира, партии смены проектности. Вот. Но много Есть же волков в овечьей шкуре. волков, ну, разберемся с волками, делов-то. Что там? Почему Россия не играет в эти игры? Вот я просто, Какие смотрите, именно? я на самом деле, это же ошеломительно. Там 8 тысяч, там, ну, плюс 8,5 там, этих людей, которых украинская, киевская власть записала, ну, под санкции. Причем там разные люди, по разным причинам, экономическим, идеологическим. Ну, например, там есть некий Александр Шелест и некий Алексей Арестович. Да, Давайте скажем. и вот я, например, судя по... Я, если честно, прозревал, да, то есть, да, это все, ну, там, санкции, да, там, обвинения в работе на Россию, там, на врага, то есть, и так далее. Но ведь это же какой-то, ну, какой-то бред. И многие, кстати, прозрели с каждым новым пакетом санкций, все прозревают, что серьезно? Так, а Россия, подождите, не играет в эти игры? То есть, или санкции не на тех вводят, или, ну вот, мне просто вот очень интересно, Какие именно игры? Вводят санкции? Тоже вводят санкции. политические имеется в виду. Ну, как известно, на меня в России там то ли 2, то ли 3 уголовных дела, например. Не знаю, как на вас. Ну, да, так, смотрите, если бы умные были по обе стороны этой войны, войны бы не случилось. Ну, Россию, нас как-то привыкли, что мы критикуем Украину, ну а кого нам критиковать? Мы же украинцы и занимаемся украинскими делами в первую очередь. Нас судьба Украины интересует. Но про Россию тоже очень много можно чего сказать, начиная с Мешковщины в Крыму, в Тузле, там, газовыми войнами и таким же не очень разумной политикой в отношении, да, этих самых. Но смотрите, это все исчезает вот так, в нужный момент. Почему? Потому что в России, в отличие от Украины, ситуация управляемая. Проблема неприятная для тех, кто очень антироссийски настроен, в том, что Россия независимая страна. Управляемая независимая страна. Там все гораздо сложнее, чем цари и рабы, как любят представить примитивная украинская пропаганда. Что более бунтивной страны за всю свою историю, чем Россия, не существовало нигде. Вот. Но Россия управляема. Вот, например, нерешаемая задача выхода из Запорожской и Херсонской области, которая в Конституции прописана российской территории. Все спрашивают, как это может быть решено. Ну, есть механизмы, которые выше Конституции, например, референдум. Теперь вопрос, умеет ли российская власть организовать с опорой на международное общественное мнение, есть международная структура, например, референдум в Запорожской, Херсонской, Донецкой, Луганской? Конечно, сможет, когда и понадобится. И так далее. Потому что это управляемая ситуация, а значит, она позволяет вести предсказуемую политику. Значит, когда придет время пересмотра санкций, смены гуманитарной политики, символической, там, работы с отдельными людьми, это все будет решено аж бегом, без проблем. Я, Причем если честно, очень удивлен был. Путин легист, он это сделает еще юридически безупречно. Я очень... Уверен, ну, да. смотрите, тут как. С вами, я знаю, тут посыпется и у вас на канале. Мы в прямом эфире, друзья. Поставьте, пожалуйста, лайк. Не забудьте. 21:45 сейчас по Киеву и Москве.
Будут критиковать, мол, кто там, никто нет. Я тоже скептически отношусь к этому сценарию, что они там, ну, тот, который опубликовала в западной прессе, что Крым и Донбасс, Луганская, Донецкая область остаются за Россией, а все остальное, как бы, Россия освобождает. Это, я считаю, невозможно. Но это, опять-таки, мы с вами не тарологи, да? Но примечательно по поводу, и слова ваши подтверждает тот факт, что уже вполне себе нормальный рабочий механизм. Вышел какой-то политик, там, то ли сенатор, то ли еще кто-то прокомментировал, что, слушайте, да мы можем Херсонской областью и без Херсона удовлетвориться. Ну, или имеется в виду конституционным образом, юридическим. То есть есть такие Смотрите, нормы, которые позволяют делать они две запорожские области. запросто. Будет две Запорожские области, вот в этих пределах это будет Запорожская область России. Там вариантов миллион существует на самом деле. Херсонская область без Херсона и так далее. Вполне может быть. И все будет, и комар носа не подточит. Мы с вами не юристы. Но мы знаем, что Путин легист. Если бы он не был легистом, он бы принял единоличное решение о начале войны, а он получил разрешение Совета Федерации. Чтобы все было юридически безупречно. Он провел выборы во время войны. Поэтому они оформят это, найдут формы и способы, как оформить это будет так, комар носа не подточит, как изнутри, так и снаружи. Ну, или, по крайней мере, будет достаточно основательно, а самое главное, это признать. Поэтому за это мы можем меньше волноваться. Можно вам в гости позвать какого-то международного юриста там, или специалиста по российскому праву, который поищет эти варианты. Но это Не работает. узкоспециальная тема. Меня, честно говоря, я понимаю, что они это как-то сделают. Как это уже делают десятые? Ну, я имею в виду, что не работает. Вот все нормы международного права уже все понимают Да, они прекрасно, не что работают с Косово. Все уже, как бы, да, это а, вся история уже. перенесемся непосредственно сейчас на линию боевого соприкосновения. Я хочу начать наше обсуждение ситуации на фронте с Марьяной Безуглой. Ну, она со Мгм. справкой, да, то есть как бы она говорит, я там нетолерантна к вранью, я там вот что думаю, то говорю, вот у меня диагноз, вот это все. Там походили, посудачили, а можно ли гостайну ну, такому человеку доверить? Ну, вроде как можно, ну и хорошо. Так она выдает сегодня страшные вещи. У нас же большая победа, если кто не заметил. Значит, село в Сумской области, Бессальное, прямо на границе. Это в районе Теткина. Ну, чтобы примерно понимали люди, да? Сейчас я покажу на карте. Его же освободили. Освободили, зачистили. И тут выходит Марьяна Безугла и говорит, ребята, так они в одной сводке Генштаба Украины этого села и названия населенного пункта нет. Его как бы юридически, официально освободили, но его официально не захватывали. Ну и понятное дело, да, сейчас все внимание приковано к прорыву фронта. А прорыв фронта серьезный. 10 километров Доброполье под ударом. Там уже ДРГ в самом Доброполье. Перерезана трасса. Я, помните, вас пытал всячески, а вы пытались так, ну, как бы вот так больше уйти в философию. А что такое провал или там прорыв или обвал фронта? Мне кажется, сегодняшнее событие на трассе Краматорск-Доброполье, ну, это обвал фронта. Это Если не обвал фронта, это прорыв на фронте. Обвал фронта, ну, такого военного понятия нет. Обвал фронта, но чисто вот политический, идеологический обвал фронта – это когда таких прорывов, например, 4 в разных местах. Мы можем сказать, что фронт начал валиться. Вот. И если эти прорывы не удастся купировать, это второе базовое условие необходимо. Пока это один такой прорыв, если будет еще 3, там, 2-3, простите, можно будет говорить, что фронт начался сыпаться. Мы можем употреблять это не научное, но скорее идеологическое, политическое, там, ситуационное определение. Опять же, если не удастся заткнуть прорыв, если дальше будет развиваться, тогда да, фронт посыпался. Но это очень тревожный сигнал. Сегодня кто-то из военных, околовоенных блогеров, там молодцы расписывая, я сейчас уже не помню кто, он не сильно известный, да я не стараюсь в этих сортах не разбираться особо, заявил, что сейчас в СЗЧ, вроде по каким-то данным, там, в СЗЧ больше людей, чем на фронте в окопах. Проблема Украины – живая сила. Внимание, не вооружение, не дроны, не финансирование, а живая сила.
потому что ее в принципе меньше. Во-вторых, она так применяется и так комплектуется, что она разбегается либо в СЗЧ, либо в ограниченно годное, либо еще куда-то. И обвалы фронта в этой ситуации, провалы на фронте, прорывы неизбежны. Внимание, вне зависимости от мужества сражающихся солдат и компетентности командиров. Во-первых, далеко не все солдаты мужественные. Во-вторых, не все командиры компетентные. Но мысль другая. Смотрите, следите за руками. Если бы у нас все были Александры Македонские и Наполеоны, от лейтенанта до генералиссимуса Сырского, а все солдаты были терминаторами, при таком количестве людей, нехватке людей, фронт все равно бы сыпался. Услышьте это. Даже если бы все... Но поскольку они все живые люди, и далеко не все терминаторы, и не все далеко Александры Македонские, я бы сказал, очень далеко не Александр Македонский, то он неизбежен в трижды неизбежен. Поэтому вот эти рожки симпатичные, которые они там нарисовали, это, может быть, первые такие, сразу на десяток километров. Но далеко не последние. Покровск выстоит до саммита? Нет. А до саммита, может быть, выстоит. Там не так все быстро на самом деле. Но, судя по вот такому прорыву, дела там очень плохие. Ну, и, опять же, активное продвижение южнее и севернее Покровска. Вообще, вот эта клешня, которую севернее Покровска начали тянуть, там же ничего не предвещало еще там месяцок назад. Казалось, что там незыблемо стоят и так далее. А нет. Людей не хватает. Людей не хватает. На многих позициях, ну, например, пехотинец находится 100, 150, 200, 240 дней безвылазно. Это за пределами человеческих возможностей. Это за пределами человеческих. Я вообще не понимаю, как они это делают. Ну, точнее, я понимаю, но это ничего не хорошего несет для устойчивости фронта, скажем. Вы и много раз, кстати, в наших эфирах говорили о вот этом козырьке, да, в сторону Изюма, вот сюда, с другой Оперативный стороны. балкон это называется. Да, оперативный Да, балкон. дела в Купинске крайне скверны. Скорее всего, возьмут Купинск, и тогда наши силы, которые восточнее, там в районе Боровой, попадут в окружение. Оперативное, потом полное. Поэтому, ну, Покровск, смотрите Купинск, смотрите Торецк и Константиновка. Сейчас как бы эта волна, которая катится российская, это вал, он близок к тому, чтобы получить... Серебрянское лесничество, опять же. Там украинские силы вынуждены будут скоро отступить, скорее всего, с очень высокой вероятностью, там 98, отступить за Черный Жеребец. А оно держалось очень долго и было одной из ключевых мест, не давало сомкнуть фланги группировки Луганской, группировки Сиверской, которая резко высвободит дополнительные силы у россиян. То если Украина не пойдет на мир, на заморозку падения огня быстро, может схлопнуться в 3-4 крупных мешка на фронте в течение месяца-двух. Карта приобретет совсем другой вид, более благоприятный для россиян и наглядно неблагоприятный для украинской стороны. А моральная составляющая, что сил обороны, что граждан, наблюдающих за этим, ну, как бы просядет еще более наглядно, чем карта. Она будет измерима в вопросах, она будет измерима там, в постах, в заявлениях соответствующих. И будет искать выход это недовольство. А теперь, внимание, ответственным за это положение уже назначен некто Владимир Александрович. И к общему недовольству, неспособностью его принять мужественное историческое решение добавится весьма конкретный негатив с фронта. Вот вам рецепт жгучего коктейля, который может взорваться внутри Украины аж бегом. И не надо ничего про 5 миллиардов крипты, которые прятали. И так достаточно оснований. Сегодня, причем очень интересно, да, то есть паблики военные нам демонстрируют этот прорыв. Это, конечно, безусловно, новость серьезная. Причем все же Это думали... серьезная новость, да. Все же думали, вот Вот Днепропетровская смотрите, когда область. я говорил еще в 23-м году, что начнет сыпаться рано или поздно фронт, потом это повторял 1,5 года, вот я такие ситуации имел в виду. Внезапный и быстрый прорыв там на глубину 5-10 километров тогда. Но я хочу отметить, ну, как комплексно, да, вот по поводу этих балконов и мешков, которые затягиваются.
Ведь первый такой прорыв на 10 километров как раз был в районе Серебрянского лесничества, о котором вы сказали Мгм. выше. Просто его Вот там, уже второй, да. его там признали, не признали, сказали, ой, все, а потом забыли, потому что там, ну, подумаешь, там лес, чего там, война и война. А этот прорыв, он абсолютно другой, и он стратегически, вот, ну, это работа на окружение славянско-краматорской группы, которая, понятное дело, брать в лоб, это будет новое там Ну, фортети, это очень сложно. я вам больше скажу. Ну, режет коммуникация, все как учили в автошколе. Я вам больше скажу. Судя по тому, где концентрируется новый российский резерв, они так и приняли решение. Помните, мы с вами в прошлую передачу, сколько, 2 недели назад, мы говорили о том, что непонятно, что они будут делать, кому они отдадут приоритет. Славянску-Краматорску или там Запорожье. Ну, так вот, сейчас основные силы концентрируются на Подпокровском, южнее, и на запорожском направлении. Что очень похоже, если это не элемент стратегической маскировки, что они вот такие клещи сделают, и через на стыке Днепропетровской, Запорожской и Донецкой вот так вот хоп, срежут. И обеспечат себе вклинение глубокое в Запорожскую, Днепропетровскую область и создание оперативного балкона для проведения операции непосредственно в отношении города Запорожья и остатков Запорожской области. И для меня была дилемма. Я не знаю размеров российских резервов. Как же будет решать эту задачу стратегически российское командование? Так вот этот прорыв отвечает нам на один еще очень важный вопрос. И прорыв в Серебрянском лесничестве, и на Купинском направлении. Российское командование, скорее всего, исходит из того, и обоснованно исходит из того, что им хватит, не надо маневрировать силами и средствами, им хватит сил и средств в связи с состоянием войск, противостоящих им, то есть сил обороны Украины, для того, чтобы самостоятельно, не жертвуя ни одним из направлений, на 4 основных направлениях продолжать активное наступательное действие. Запорожская, Днепропетровская, вот этот стык УИЛ. Второе, Краматорская, Славянская. Третье, Изюмская. Четвертое, Серебрянское лесничество. Ну, это И фактически весь фронт, да. очень... Это весь фронт. Это крайне неприятные новости для Украины. Не могу не задать этот вопрос, вы, наверное, понимаете, почему. Так а что с этими наступательными порывами Сырского? Мы там в Брянск постучали, говорят. Ну, не сильно удачно, но тем не менее. До саммита, ну, смотрите, есть, опять-таки, я не знаю, там, что говорят таксисты Арестовича, не знаю, но есть тут определенные пташки, которые шепчут. Два варианта. Значит, Зеленский собирал вот этот ближний круг плюс силовики. И говорил, что все, как бы баста, вяжем, скоро надо готовить отходные пути, будет мир. Это одни говорят. Другие говорят наоборот. Он их собирал и говорит, надо что-то такое, эдакое, внезапное, чтобы просто подпортило малину на Аляске. И что-то нужно предпринять. Что думаете вы по поводу Зеленского и каких-то шагов, которые там Смотрите. можем мы сделать? Во-первых, могло быть два разных круга и два разных разговора. Опять же, он мог тестировать, как поведут все силовики, и ближний круг на заявление о том, что война скоро прекратится. О чем буду? Он сделал это заявление ближнему кругу, а потом его пташки слушают внимательно, о чем они там шепчутся, когда они пошли по саунам там, и побухать и поговорить, да, между собой. Раз. Потому что он смог срез настроения делать. Второе. Американцы очень всерьез, говорят злые таксисты, опасаются провокации в отношении вот этого вот саммита. Действительно, какого-то очередного вторжения куда-нибудь там, какого-нибудь удара куда-нибудь там и так далее, и так далее. Все, что мы видели. И очередных дронов, прилетевших в блок, 4-й блок Чернобыльской. Вспомните, как во время Мюнхенской конференции по безопасности ваш покорный слуга там недалеко проходил и видел, как все смеялись, когда услышали это заявление. Но не про канал. Хотя пытались его раскрутить по максимуму. Поэтому, смотрите, в чем неприятность для Украины? Неприятность заключается в том, что если не удастся быстро завершить войну, исчезнет привычная опора для всех этих крикунов, которые хотят продолжать войну. Более-менее стабильный и очень медленно, незаметно глазу отступающий фронт. В течение там, месяца, 2, может быть, 4 оперативных скачка, когда обвальное там, захлопывание мешков станет реальностью. То есть это будет наглядное внимание, которое не было все 3,5 года. Наглядное схлопывание фронта.
И исчезнет аргумент, что мы можем долго-долго тянуть, пока рухнет российская экономика. Потому что этот аргумент размоется тем, как быстро рушится украинский фронт. Ну или медленно, быстрее гораздо схлопывается, чем рассказывали. То есть выбьют основной аргумент, что мы вот уперлись, стоим, и в России, как сказал нам Липсиц, обязательно все развалится, они попросят мира и пища разбегутся аж до Владивостока. Потому что фронт наглядно покажет, что никто не пищит, а почему-то, наоборот, украинские военнослужащие десятками попадают в плен. Как-то неудобно выходит в окружениях этих всех. И из аргументации сторонников войны будет таким образом будет выбит основной козырь. То есть то, что фронт устойчив, и мы можем держаться. Или, по крайней мере, не будет выбит, но, по крайней мере, крупно поколеблется. А это фактор, которого не было 3,5 года. И к этому фактору нужно готовиться. Потому что это полностью изменит, ну, ощущение от этой войны и перспектив этой войны. Да, вот тут тоже только что ну, свежие сводки или там свежая аналитика. Один из военных специалистов, не буду говорить кто, цитирую, почти везде провалы: Степногорск, Лебанбек, Золотой колодец, Купянск, что мы проговорили. Кто говорит, вошли ДРГ, кто серая зона, тенденция понятна: схлопываться будут все карманы, один за другим. Вот по линии фронта это все будет принимать вот такую дугу или вклинение, там это уже посмотрим, как будут развиваться события. А украинцы вообще готовы к поражению? Как вы оцениваете? Нет, конечно, потому что для этого им придется сделать страшную невозможную вещь. Признать, что они все эти годы были неправы. Это невозможно. Большинство людей предпочитают умереть, нежели признать, что он ошибался. Для того, чтобы сменить свою позицию, признать, что ты был неправ, нужно огромное количество мужества, гораздо больше, чем воевать на фронте. Гражданское мужество дороже стоит, чем война на фронте, особенно в ситуации, когда все самые крикливые за продолжение войны. И что меня поразило, я вот наблюдаю за этой войной как за историческим явлением, что меня поразило, какое количество слабых людей по обе линии фронта, которые не хотят признавать, что они были неправы в каких-то фундаментальных вещах. Ну, нормально переобуться не готовы. Сказать, да, я был неправ, или я была неправа, на самом деле вот так. Но таких лечит жизнь, реальность. Смотрите, может Арестович Шелест там что-то там пищать, подсанкционные негодяи, сволочи, продавшиеся всем и вся. А может сама жизнь. Вот мы могли с вами предупреждать. Сколько мы предупреждаем? С осени 23 года. Я непрерывно говорю, что так будет. А поскольку время длинное, ну сколько, сейчас 25 осень 25-го, 2 года. Ну, кажется, что Арестович балаболит. И ничего из того, что он страхов, которые он описывает, не происходит. Но изменения копятся постепенно, а реализуются скачкообразно. Вот они копились, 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 и 2 года Арестович кликушествует, сволочь, продался Путину, а с фронтом все в порядке. А потом хлоп, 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 4 кармана слопывается. И как же так? Ведь все 2 года было в порядке. Мы все 2 года громили Россию, истощали, и она вот-вот должна была рухнуть экономически. И Путин, конечно же, хочет прекратить войну, потому что он не может наступать. А потом бац! Купинска нет, Серебрянского лесничества нет. Сомкнули группировку луганская, российская, и на северск наступающие фланги. Или, по крайней мере, взяли. Серебрянское лесничество продвинулись до Лимана, там, допустим. Славянск, Краматорск в полуокружении оперативном. Покровск взят, и хорошенький кулак лезет в сторону Запорожья с перспективой отсечения коммуникаций, окружения города. И вот тут, а возможно, еще что-то начнется в Херсоне, потому что мы забываем о Херсоне, но в Херсоне дела швах. Там россияне начали операции по изоляции одного района города от другого, что похоже на формирующую операцию для перехода на правый берег и взятия, там, начала операции, взятия нет, проведения военных операций, там, каких-то там того или иного масштаба, пусть даже тактического, но уже на правом берегу. И тогда что ж получается? Арестович, сука, умный, и Шелест за 2 года все это видел, а я не умный, я над ним смеялся, я хихикал, я улюлюкал, а я дурак? Не, так не может быть. Люди не могут этого признать, им не хватает мужества это признать. Они слабые. И вот на этой слабости людской и держится вся подлость, и продолжается эта война, к сожалению. Я вот... Потому что в Украине украинцам очень много хватает
военного мужества и абсолютно не хватает гражданского. Я вот, знаете, это, кстати, очень хорошая тема для завершения основной части. И сейчас доголосуйте, друзья, пожалуйста, в опросе, и мы будем переходить к вашим вопросам. Спасибо большое, что смотрите, поставьте лайки. Я вот вас слушал по поводу мужества гражданского, ну и там, не знаю, военного, человеческого. А важно ведь еще и время, ну вот дух времени. Время, которое сжимается, которое меняется, а просто многие не успевают за этим и живут в старых каких-то догмах или каких-то, да, вот устаканенных каких-то представлениях. Это вот вы только что говорили об украинцах, а у меня перед глазами Дудь и Невзоров. И как не соответствует вот, ну, человек, которого там подняли на пьедестал с этой программой 600 секунд, да, вот это с тех еще лет, да, который там, в Петербурге, который вот пошел, который вот ему дали гражданство, украинский паспорт, который вот в информационном окопе находится. И как оказывается, сложно отвечать на простые вопросы. Почему так происходит? Ну, потому что Невзоров – это большая отдельная история. Я как-то беседовал с людьми, которые помогали им организовать покушение, одно с их слов. Вот это вот знаменитое в Санкт-Петербурге, которое на самом деле не было. Вот и так далее. Там, когда, как это он долго расспрашивал, как стрелять с их слов, опять же. Как прострелить так, чтобы вот это было безопасно и прочее, прочее. И там было все уже понятно с самого начала. Дело даже не в том, что он, как выяснилось, было понятно. Дело даже не в том, что он резко развернулся. Можно быть имперцем, потом стать демократом, потом можно стать имперцем. Дело в том, что полемика Невзорова – это непрерывный поток передергивания. Но есть там, все мы живые люди, мы можем где-то передернуть, ошибиться, подогнать факты под мнение, а мнение под ценности. Вот, что делает с успехом вся российская оппозиция, вся российская пропаганда и вся украинская пропаганда. Но они, когда все превращается в передергивание, и вот это вот, ну а что здесь такого, то ты начинаешь спрашивать себя, этот стиль, он как связан с фоном. То есть в каком фоне живет этот человек и что у него внутри. Потому что нет уже вообще опорных точек, получается. По отношению к любой точке можно задать вопрос, ну и что? Но тогда возникает вопрос, а как это ты такой бравый, боевой, идеологический боец, а потом, ну и что? Может быть, в следующем интервью через год, когда ситуация изменится, у тебя будет ну и что по отношению к этой твоей позиции? И вообще, есть ли позиция? Или есть утверждение того, что выгодно в этот момент? А еще это ведь так по-украински. Это очень по-украински. Ну, то есть один народ. Очень по-профессионально украински. Есть же украинцы нормальные люди, а есть профессиональные украинцы ненормальные люди. И надо их очень четко различать. Смотрите, у меня предложение ко всем гражданам, которые хотят, нас слушают, разных стран, провести мысленный эксперимент. Публичное осуждение Зеленского и его окружения как главных виновников продолжения войны со стороны Трампа и провалы резкие на фронте, почти совпавшие или совпавшие во времени. Какой эффект, как вы думаете, окажут на общественное мнение, мировое и украинское? Попытайтесь представить себе, чтобы для вас некоторые события, которые в конце августа произойдут, не оказались бы неожиданными, сбивающими с ног. Вот. А если что, сходите к Невзорову, да, и он вам все объяснит. Да. Ну, смотрите, я тут должен, конечно, и вы понимаете, я тут должен впиться в слова, зацепиться за конец августа, зацепиться за события, зацепиться за Зеленского и как вам-то тоже так вот вывести на то, что а смотрите, а правда. То есть тут же тоже очень важен, как это, масштаб.
ну или, допустим, широта или там резкость вот этой линзы, лупы вот этой, да, когда ты смотришь на те или иные события, в мире вообще ничего не произойдет. Пшик, понимаете? То есть от того, что там остановится война в Украине, еще что-то. Войну-то реально сжали в такие клешни, это у нас просто превозносится это событие какого-то мирового масштаба. А по большому-то счету все гораздо работает проще. Как механика проще на уровне животным. Убрали, сменили, поменяли, завтра никто ничего не вспомнил, людям как бы мозги промыли, историю переписали. Русский язык теперь, представляете, у нас не региональный, там, и хартия, это вообще как бы это пережитки, пропаганда, это новая, ну, вместо кремния новая омбудсменка выдает на гора. И все, и Ну нормально дальше там живем. наговорили, этот директор института национальной без памяти, да, заявил, Алферов, да, как его там фамилия, или там Да. что-то около того, заявил, что украинцы плохие амбассадоры украинского языка, им надо в Германии, Франции, везде, в Штатах, где бы они ни были, говорить на украинском с иностранцем, требовать, чтобы они вот выслушивали на украинском, переводили на украинский, там, и вот эти вот все прочее. Смотрите, как только вы имеете дело с батальонными, профессиональными украинцами, и с Росней как классом. По себе там часто, как индивидуум, это могут быть приличные люди. Так бывает. Любит жену, детей, собакам помогает, там, да, беспомощным детям и так далее. И вообще доктор философии. А вот как классу, когда они сами себя записывают в этот класс и защищают интересы класса, вы имеете дело с дерьмом, уничтожившим Украину, уничтожающим Украину. И это надо очень четко понимать. Это люди, которые насильственно, самым тоталитарным образом решили искалечить саму Украину, ее сущность и своих соотечественников насильно заставить сменить самоидентификацию, отказаться от базовых ее показателей. Это тоталитарное насилие. Хуже, чем в России. По двум показателям. Насильственная мобилизация и открытые границы. Ну, кроме того, я что-то не очень помню, что в России кому-то говорили, на каком языке говорить. И набрасывались на него. Пример. Российский суд признал слово «хохлы» оскорбительным для украинцев. Прецедент был на этой неделе. Вот это называется дальновидная политика. Это как сначала, когда был 41 год, надо было мобилизовать массы. «Убей немца» написал у нас, как его там, Ная. А потом Сталин сказал, товарищ упрощает. Когда Да. пришло время. Так вот, когда суд признал, что хохлы это оскорбительно, это уже в России раздалось «товарищ упрощает». Уже раздалось, потому что они уже понимают, куда и выстраивают историю так, что украинцы будут не виноваты, а будут виноват Зеленский и вот эта вся шобла партии войны, которая и втянула в их авантюру и расплачивалась их жизнями. Оренбург. Вот к чему это все ведется. Россия будет отсекать украинцев от условной хунты фашистующей, как их словами в кавычках. Впрочем, это не очень далеко от правды, с моей точки зрения. Я использую другие слова: тоталитарный, полуфашистский, в фашистской петле, но тем не менее. И вот это показывает, кто тут про дальновидную политику, и поэтому не получаются прорывы типа Казани, типа встречи на Аляске, типа вот прорывы под Доброполем, а кто вот пропилить, раздергать, потратить и купить французский банк. Вот и вся разница. Класс игроков. Да, класс Мне, мельчает. мне, всю жизнь, мне всю жизнь закидывают там крайние 3 года, говорят, что вот ты за Путина, я там за Россию. Друзья мои, если я говорю, в этой комнате есть свет, это не значит, что я за свет. Если я говорю, здесь тьма, это не значит, что я за тьму. Я просто говорю, есть свет, а есть тьма. Путин, Россия играет на 3 головы выше всех тех, с кем она имеет дело, включая Трампа. Уж про Зеленского говорить нечего. Теперь вопрос. Почему вы ко мне претензии предъявляете? Играете лучше, чем Путин, и я буду говорить в каждом эфире, что вы играете лучше, чем Путин. Но вы же не играете. А я всего лишь констатирую, что есть. Да, друзья, ну, конечно, это очень интересная тема, и по поводу игроков, которые мельчают, и этих... Вы понимаете, вот это же, понимаете, это скотство, это только у нас возможно. Причем все говорят, вот, там, любишь Путина. Нет, ребята, мы украинцы, Алексей Арестович и Александр Шелест, мы украинцы. И я как украинец говорю, что это скотство и плевок в рожу украинцам, когда в рекламе вот этой АМИ в Азове показывают девочку, которая там готовится
в Италию полететь, потому что у того-то будет отпуск, и он полетит, и сразу перед глазами этот Филимонов, комбат, воюющий с роликсами, чилячий и отдыхающий, в то время как в этот же день, вот сегодня новость, да, бегут 19 человек через границу, их с тепловизора увидели, дроном сняли, прилетели, повязали, скрутили, ухилянты. О, это ухилянты. Понимаете? Это ведь... Смотрите, Саша, они затоптали нормальную Украину. Мы с вами говорили, что она навсегда потеряна. Я сейчас подумал по вопросам Гэллопа, возможно, она так и не потеряна. И я сегодня, я долго, 2 года обращался к этим скотам. Теперь я хочу начать обращаться к украинцам, которые нормальные украинцы. Заметьте, я вам сильно рекомендую беседы Данила Яневского, историка знаменитого, с Алексеем Толочко, академика, о том, что такое Украина на самом деле. Они сейчас записывают целый цикл бесед. Это прекрасные, очень проукраинские, но мысли очень центральные. Почему отборная сволочь, притянутая к одному региону, Галиции, и выросшая на антипольских настроениях, всю эту историю натянули на огромную разнообразную Украину и заставили думать, что это они украинцы. Понимаете, да? Не говоря уже о том, что Толочко очень убедительно показывает, что Украина и украинство было создано людьми на русском, несколькими семьями на русском языке, которые говорили. Все люди, создававшие Украину, говорили на русском языке. Все лидеры украинской идеи, только 2 фамилии из них говорили, 2 лидеров говорили на украинском. Так вот, она огромно разнообразная и сложная, это Украина. А ее засунули под эту землянку, как казалось бы, нагнули. Но сейчас, как никогда, последуют события, по которым будет понятно, что король абсолютно, этот упашный король абсолютно голый. И вот когда вся эта сволочь начнет сыпаться, которые изнасиловали огромную страну, заставили людей забыть про свое достоинство, поломали самоидентификацию, заставили опустить глаза вниз, стать на колени, то я надеюсь на взрывной потенциал вот этой публики, людей, которых столько унижали. Потому что именно они должны будут показать всей этой сволочи, что такое травма войны по-настоящему. Когда те, кто наживался на войне, продлевал войну, жрал буквально человеческое мясо, запивал кровью, когда маятничек пойдет в обратную сторону. И они поймут на себе, что такое травма войны. Что людей нельзя унижать бесконечно. Украина – огромная, разнообразная, прекрасная страна. Ее изнасиловала эта сволочь, пытавшаяся натянуть на нее землянку УПА. Эту сволочь в этой землянке надо похоронить политически. Я надеюсь, что все они выживут как люди и будут иметь возможность покаяться. Но политически их не должно существовать. Да, друзья, подводим итоги нашего опроса. Значит, во-первых, всем большое спасибо. 31 тысяча онлайн на канале Александра Шелест, 42 тысячи канала Алексея Арестовича. Пожалуйста, подпишитесь, проверьте, стоит ли колокольчик, уведомления. Тут вообще чудеса происходят с подсанкционными каналами и отписывает самостоятельно. Люди пишут, жалуются. Поэтому проверьте, пожалуйста, подписаны или нет и приходят ли уведомления. И, конечно, спасибо всем за хорошие и добрые комментарии. Значит, переходим к вопросам сегодняшним, которые к нам поступили, но перед этим традиционно и, как всегда, подведем итоги нашего опроса в трансляции на канале Александра Шелеста. Такой опрос. Наступит ли мир в Украине после саммита в Аляске? Да, сразу 4%. Нет, война будет долго, 24%. 33% да, но не сразу. И 39% нет, наступит исключительно после ухода Зеленского. То есть, если объединить вот это да, но не сразу и после ухода Зеленского, то, в принципе, мы получаем хорошую картину. Больше 19 тысяч голосов проголосовали. Что скажете? Я провтыкал, чат читал. Объявите, пожалуйста, еще раз. Значит, Саша, извините. Да. Значит, итоги 4, уже там изменилось, люди доголосовывали, 3% сразу наступит после Аляски мир, 23% нет, война будет долго, 33% наступит после Аляски, но не сразу, и 39% не наступит после Аляски, наступит исключительно после ухода Зеленского. То есть, если...
Ну, больше, конечно, вот последний вариант, но могу сказать, после ухода Зеленского не сразу может наступить. А еще может побарахтаться годик, даже до года, до полутора. Хотя столько Украина не вытянет, конечно. Ну, полгодика точно может еще побарахтаться. Там хунта какая-нибудь страшных военных, которые там рассказывают, что Зеленский неправильно воевал, а они сейчас как покажут. Ну, ничего они уже не покажут. Переходим к вашим вопросам. Сначала по QR-коду вопрос. Пользователь Благодетель пишет. Поворот вправо в Европе объективно затруднен, потому что ЕС встроил систему сдержек и противовесов, чтобы ограничивать, стигматизировать правые силы. Чем это грозит для Европы? Пока ничем не грозит. Европа четко идет по левоцентристскому тренду. И он настолько устойчив, что поменять вся экономика, весь образ жизни, все законодательства, весь общественный договор стоит на левоцентристской позиции, поэтому поменять ее, это переписать общественный договор негласно, я подчеркиваю, и Конституцию ЕС. И это не скоро и не сразу. Да, правые поднимают голову, но, заметьте, они нигде всерьез, ну, они победили даже в 9 странах Европы, но всю политику Евросоюза пока изменить не могут. А, Клуб зрителей, ну, смотрите, все вопросы не войдут, конечно же, буду так порционно с разных точек, чтобы вы понимали, что у нас многоканальная связь, да, и канал Алексея Николаевича, чат трансляции, и, конечно же, скажем так, закрытый клуб и сообщество YouTube, по чуть-чуть отовсюду, да, но тем не менее. Значит, Иван Миронов. Алексей, добрый вечер. Зачем вы регулярно пытаетесь манипулятивно принизить Россию до одного с Украиной определения неудавшегося проекта? Каждый желающий может убедиться в некорректности этого сравнения, получив в интернете выборку новостей за последние 15-20 лет по двум простым запросам поисковым. Россия-Украина построила первой в мире, россияне-украинцы стали победителями Олимпиады, лауреатами конкурса. Потому что вы не понимаете, что такое проект. Нам кажется, что когда Россия строит авианосцы, спускает Юрия Долгорукова, летает в космос там и построила очередной синхрофазотрон с Китаем, это значит, у нее есть проектность. Нет. У нее есть что? Устойчивая в современной России, устойчивый разворот от 25-летнего забега на Запад в чужую проектность к ощущению себя независимой страной, которая не хочет больше играть по западным правилам и готова воевать за это. Это само по себе предначертание новой проектности, но не выраженный проект, в котором четко заявлено: мы такие, делаем это, идем туда-то, и дана картина будущего. Любое выступление Путина, которое вы возьмете, это так называемое решение проблем рядовых россиян. От символического капитала не дадим себя обижать до чего? Там вот будут повышены пенсии, снижены цены на лекарства и так далее, и так далее. Но это побелка. Проектность видна очень хорошо, когда есть четкая картина будущего. Какую картину будущего предлагает Россия? Общее разговор, даже нет общественного согласия по этому вопросу. Есть только споры. Есть общее согласие, что мы больше не будем подчиняться Западу, мы будем самостоятельны, если надо, будем за это воевать. Это уже протопроектность, да, в отличие от украинской антипроектности. Поэтому я не ставлю Россию и Украину на одну. Я четко заявляю, что между нынешней антипроектностью Украины и протопроектностью России небо и земля. И протопроектность России цивилизационно на 3 головы выше, чем то, что исполняет Украина. Никита Сегодня, увы. спрашивает. Не Украина, а вот этот проект. Но с проектности нет. Проектность, когда будет внятная картина будущего, согласованная общественным договором новым, и люди будут двигаться туда, страна будет двигаться туда. Назовите эту картину. Пока не назвали, разговоры о проектности. Протопроектность, да, есть. Никита спрашивает, получится ли у Зеленского и Европы в очередной раз сорвать попытки Трампа все закончить. А что такое сорвать? Трамп все равно не может это сам закончить. Он не может приказать украинским вооруженным силам прекратить огонь. Это может сделать только Зеленский или тот, кто будет во главе. Верховный главнокомандующий, законно избранный. Поэтому или там пришедший легитимный легитимизированный благодаря тому, что ему дадут общественное доверие, даже если он в результате военного переворота придет или майдановского власти. Вот и все. Трамп и Путин могут согласовать все, что угодно, но команду не стрелять могут дать только в Киеве. Поэтому что такое сорвать? Уже считайте сорвано. Переходим в чат трансляции, в сообщество YouTube, потом 2 чата трансляции будет. Значит, Антонина спрашивает, зачем пригласили на Аляску? Явно же не мишек посмотреть, еще бы Форт Росс пригласили бы. К чему эти унижения с приглашением на те земли, которые Россия отдала США? В чем унижение? Они, наоборот, показывают, что вот есть земля, которая принадлежала одно время России, одно время США. И это наше на двоих дело. Не в Европе, не у арабов, не в Ватикане,
Они всем показывают, вы нам не нужны, это наши вопросы, американские и российские, мы решаем их на двоих. Поэтому место очень-очень четко. В идеале можно было на корабле в Беринговом проливе. Но, я так понимаю, там я не моряк, там, наверное, там сложное течение, чтобы просто поставить два корабля. Когда-то Горбачев на Мальте на крейсерах с Бушем переговаривался. Вот это было бы совсем красиво на границе. Ну и плюс еще, ну, можно добавить сюда к этому, что он же сегодня как-то так сказал, я еду в Россию к Путину. То Ну, ли да, в оговорился, каком то ли... смысле. Наговорился, понятное дело, что не собираются, наверное, Аляску отдавать России. Кстати, друзья, спасибо, что подписываетесь. Вот подписчик Алексей Николаевич спрашивает в сообществе YouTube Александра Шелеста, что тоже приятно. Подписывайтесь и на один, и на второй канал. Интересный образ из вчерашнего эфира. Висеть на горящем кресте. Откуда он, в какой книге почитать? Или это к таксистам? Ни в какой, это я сам его придумал. Не все, что я говорю, сказали таксисты. Я знаю, в это трудно поверить, но тем не менее. А, Значит, Юрий Анатольевич, Алексей, с прошедшим юбилеем. Скажите, правда, что ваш племянник воевал на Азовстали? Не племянник, а крестник. Хватит уже говорить про племянника. Воевал, попал в плен, был освобожден через 204 дня. Воюет до сих пор, еще раз был ранен, заработал орден. Продолжает воевать. Мария спрашивает, кто Не на подпишет... Азовстале, а в Мариуполе. В Мариуполе, да. Да. Значит, Мария спрашивает, кто подпишет 24 области и Крым, или у нас будут границы 19 года? 24 1919. области. 24 области пока, наверное, никто не готов подписать. Если так будем продолжать, то годика через 3 об этом речь пойдет, через 5. Поэтому как Границы бы 1919 года. Тоже 1919. интересно. Хороший вопрос. Ну, за юмор, конечно, да, отдаю должное юмору. Мирослав, здравствуйте. Когда может прекратиться бусификация? Даже после окончания войны она может продолжаться, потому что нужно будет ротировать войска, которые стоят на линии соприкосновения на границах. Вы не думайте, что мобилизация прекратится, как только окончатся боевые действия. И Значит, границы могут сразу не открыть. Так что, да, вы подумайте. Олег Пузанков спрашивает, почему Франция засекретила отчет по Буче? Спасибо за ответ. Не знаю. Ну, наверное, Алексей Загитов. Есть ли в истории пример войны, аналогичной российско-украинской? Ну, да. Южная Корея, Северная Корея более-менее похожи. Южный Вьетнам, Северный Вьетнам очень похож. Мне очень нравится, когда вот Арестовичу задают такие вопросы. Андрей пишет, чем вечность отличается от бесконечности? Подразумевает ли вечность выход из бесконечного цикла, например, колеса сансары? Об этом ли трансцендентное? Теологически есть разные версии. Есть вечность понимается как бесконечность. Это одно вариант. А второй – это вечное внеположное времени. А этим, в частности, объясняется, почему впервые поставил святой Августин этот вопрос в европейской литературе. Он объяснял, почему Бог всевидящий, и в то же время у человека сохраняется свобода воли. Потому что Бог находится в вечности, смотрит со стороны на реку времени и видит все возможные ходы внутри этой реки, что не отменяет свободу воли агентов свободных, действующих в этой реке, но Богу со стороны просто все видно, все возможные ходы. Выбирайте то, которое вам ближе. Значит, передает привет таксист из Сталина. Говорит, я из таксистов. Привет. Привет, Это моя Иван. любимая история. Я как-то в Литве был годика полтора назад, и ко мне подходит, поздно ночью прилетел самолет, подходит таксист и говорит, Алексей, вы тут, типа, вы же уже предатель. Поехали, только я вас довезу как следует. Говорит, но поскольку вы предатель, это будет стоить 2 раза дороже. Ну, таксисты моментально ориентируются. Да, так вот, таксист из Сталина, Никита, спрашивает, и много таких вопросов подобных. Закончится ли война в 25-м году? Могут быть приостановлены боевые действия. Война не закончится.
Значит, продолжаем. Чаты трансляции. Пожалуйста, Александр Шелест, поставьте лайк. Таксист вы или нет? Значит, Алексей спрашивает пользователь, что думаете о совете Гордона дончанам пить собственную мочу? Ну, это абсолютно... Даже слова подобрать не могу. Вообще, то, как Украина обошлась со своими гражданами с оккупированной территории, это уже показывает, насколько она не права в этой войне, фундаментально. Об этом все молчат, все кричат, Путин нарушил международное право. А не хотите рассмотреть, как Украина с собственным гражданам обращается? Вот это обращение Гордона – это комбинационная хрень. Мария Антуанетта хотя бы предлагала пирожное вместо хлеба есть. Ну, это абсолютно сволочная история. Я и так, Дима вызывал у меня последние 1,5 года опасения чисто человеческие. Но после этого можно ставить крест смело. Андрей, вопрос, Алексей, после Аляски, где понятно, что будет, вероятность гражданской войны в Украине какая? Гражданская война – это не форма для Украины. Для нас Майдан, там, руина, да, там, заварухи, регионализация, да, какие-то атаманщина, да. Может, хотите называть это гражданской войной, да, но это немного другое явление. Для гражданской войны нужно две выраженные партии, у которых два разных проекта будущего. Ну, допустим, землянка УПА готова брать в руки оружие и стрелять в своих соотечественников. Она это и так делает регулярно. А вот если партия, которая может сформировать, там, например, идеологию и вооруженные отряды для защиты образа какой-то другой Украины, нет, конечно. Но она может устроить маленькую гражданскую войну во время выборов. А люди специально обученные уже довершат остальное. Максим, а не видит ли Алексей противоречия между двумя его утверждениями «Россия готова пойти на уступки Херсонской, Запорожской» и продолжением действий по захвату этих областей? Так, а если мира нет? Смотрите, все же очень просто. Если вы не хотите мириться, хотя вам сделано такое предложение, мы будем брать это военным путем. Хотите мириться, остановимся, будем рассматривать другие варианты. Все очень просто. Значит, вопрос Арестовичу. Рева сказал, что украинцы еще не начали воевать по-настоящему. Что он имеет в виду и что он хотел этим сказать? Это так хотят во власть? На Реву надо, наверное, спрашивать, не меня. Ну, просто я слышал это уже выражение, мы еще не начинали. И все знают от кого. Да, у меня тогда вопрос, а что вы можете? Что вы еще можете? Назовите. Алексей Арестович, считаете вы себя русофилом, то есть вы согласны с Дугиным и Щелиным, что у России особый путь? Как вы считаете, Украине по пути или у нее свой путь? Я считаю себя русским по культуре и добровольному принадлежности к этому символическому пространству. Именно как русский я знаю весь набор огромный, ужасных недостатков в этой цивилизации и русских как людей. А недостатков у них едва ли не больше, чем у всех остальных. Вот, и критиковать русскую историю, и то, что в ней творится, и несоответствие русских русскости, я могу годами. Просто никто об этом не спрашивает. Но если кто-нибудь однажды спросит, я вам расскажу. Но главная проблема – это бесконечное желание делать идолов из всего. Вот, например, из похода на Запад, чем занимались Украина и Россия с 91 года. И получили свою долю неприятностей, включая эту войну. Поэтому мы, конечно, русские, но мы не дотягиваем до этого высокого звания. Надо понимать, что я очень трезво на это смотрю. Это не значит, что я русский, и мне все можно. Наоборот, я, честно говоря, с удовольствием бы родился марсианином или американцем. Но раз уже родился русским, то чего делать? Приходится это все разгребать. Я воспринимаю это не как подарок, а как тяжелую миссию. Но и подарок, конечно, в каком-то смысле тоже. Что касается... Я говорил латынина и могу сказать еще раз. Это война только потому, что по обе стороны фронта очень мало русских. Очень много украинцев, очень много россиян. Но и россияне, и украинцы – это только полуфабрикаты для настоящих русских. Что касается русских, от Руси я имею в виду, от того времени, когда Владимир крестил. Что касается там всех этих объединений и так далее, речь идет о символическом капитале сегодня. Напоминаю, у арабов один символический капитал, а политических образований 19. 19 государств. Поэтому это не значит, что мы немедленно, мы, украинцы, россияне и белорусы, должны слиться в одно государство. На данном уровне, после такой тяжелой войны, это дела, если когда-то сужденные, очень далеких дней.
И для этого и нам, и россиянам, и белорусам надо очень сильно измениться в сторону, как бы, но то, что мы принадлежим к одному символическому капиталу, который был сформирован Владимиром Великим во время крещения Руси, это однозначно. И это смыть не удастся. Не А, удастся. А спорить по поводу того, кто мы такие, какие ошибки мы делаем, взаимно. И каждый сам по себе, это нужно бесконечно. Это как коммунальные споры. Все неправы, и все, как бы, да, и все правы одновременно. Акмал Ибрагимов спрашивает, уважаемый Шелест, некоторые говорят, что Трамп, Путин и Си это просто игроки, а судьбу решают какие-то темные силы. Это конспирология или что-то в этом есть? Как вы Ну, считаете? это подсознательное ощущение, попытка рационализации подсознательного ощущения, что власть и управление – это разные вещи. Это правда. Правят элиты, а управляют все, кому не лень. Даже те люди, которых избирают. Но Си Цзиньпинь, Путин и кто там еще обладают действительной властью. Обладают. Другое дело, что у них не вся полнота власти, но у них есть и управление, и власть. Виктор спрашивает, вот, да, вопрос, Вадос. Алексей, ответьте, пожалуйста, коротко, да или нет, вы проект Левочкина? Нет. Я знаю, кто распространяет эти слухи. И хочу передать этим людям, что у меня очень хорошая память. Э, Вот давайте обращусь я к QR-коду возле Алексея Николаевича, и вопрос такой же. Вот. Нравится людям говорить с вами на эти темы. Больше эфиров и разговоров в школе Алексея Николаевича. Андрей спрашивает. Ваша школа личностного роста не является ли одновременно школой духовного падения? Ведь сказано, что проку человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей навредит. Во-первых, в нашей школе все время говорят только о душе и различных путях к ней. И говорят о том, что предавать себя нельзя, надо слушать свою душу. И что весь мир может быть неправ, но если ты верен своей душе, то ровно по евангельским канонам. Во-вторых, это не школа личностного роста. Если уже совсем точно, это школа мышления и коммуникации. То есть два базовых процесса для человечества – это коммуникация и кооперация. Я просто обучаю эффективно подходить к вопросам коммуникации и кооперации. Поэтому, Саша, если вам не сложно, я долго не просил, называйте школой мышления и коммуникации тогда, а не личностного роста. Хорошо? Да, договорились. Личностный рост – это вот туда к эзотерикам, туда больше и так далее. У нас все очень понятно. Коммуникация, кооперация, как ею эффективно заниматься. Да, школа мышления, все. И личностного роста убираем, все. Школа мышления и личностного роста. Да, это, кстати, это вот такая история, чтобы все прекрасно понимали, да, что они... Ну, давайте будем придерживаться этих норм, поэтому с душой все будет нормально. QR-код возле Алексея Николаевича. Андрей, который задал вопрос, не переживайте. Ронин, если унитарность Армавир УПА – это распад страны, то ее противоположность, конфедерация – это спасение, дать столько свободы регионам, чтобы никто не мог предложить чего-то большего. На сегодня мой идеал, я не могу сказать, что я до конца разобрался в том, как работает в этом всем мире. Мой идеал такой: очень сильная центральная власть с максимальной децентрализацией внутри. Вы скажете, как это можно совмещать? Очень просто. Если ограничить сферы по сферам. Центральная власть – это политика, это большие инфраструктурные проекты, это безопасность. А все остальное, вплоть до вопросов трактовки истории и региональных языков, я бы отдавал вниз. Алексей, правильно ли мы вас понимаем, что если Залужный придет в качестве президента Украины, это 100% возобновление боевых действий, но уже со стороны Украины? Залужный представляет собой сосредоточение в настоящий момент символического капитала вооруженных сил Украины. Он вырос в армии, он всем обязан армии, и без армии он ничто. Поэтому он будет зависеть от настроения в армии массово, солдатов, генералитетов и околоармейской тусовки. А она может выдать разные настроения. За мир, например, потому что устала воевать, а может за продолжение войны. Мы не знаем, к какому. Совпадет ли, точнее, какие будут настроения в армии в тот момент, когда Залужный условно изберется или полетит в голубом вертолете, если этому вообще суждено случиться. Поэтому не обязательно партия войны.
Могут быть варианты, но, скажем так, стать партией мира для него требуются катастрофические огромные усилия над собой. Очень десяток неприятных разговоров со спонсорами, которые неизвестно чем закончатся. И армия должна быть доведена до состояния, когда она же говорит, и никакой войны, только мир. Вопрос, совпадет ли все это и получится, это очень большой вопрос. Пока это партия войны, судя по тому, что он говорит в крайнем интервью, что воевать еще будем 10 лет, но это однозначно партия войны. Наталья Иванова, интересно, кто придет взамен Лукашенко? Это я не настолько разбираюсь в белорусской политике, чтобы хоть какие-то предсказания. Ну, белорус придет. Ну, наверное, белорус, конечно. Белорус придет, а там посмотрим. Вопреки рассказкам, что Беларусь-то, украинская пропаганда, Беларусь-то тотально под Россией, это далеко не так, и это знают россияне и белорусы. Чат Алексея Арестовича, Владислав Рафальский. Алексей, звал ли вас Дудь на интервью? Не звал. Промах какой, да, совершил? Значит, ну, тут понятно, тут, конечно, чат очень остроумный и в моем случае, и в вашем случае, у вас тоже. Передают привет и спрашивают, Гордон и Зеленский может встретиться в СИЗО. Ну, это так, в плане шутки или там острословия. Рита, вот давайте так. Как вы считаете, вообще возможна встреча Путина и Зеленского? Только для подписания капитуляции. Пользователь Great Creator задает вопрос, ну или создает, он же креатор. Я как россиянин вижу, что санкции работают и цены в магазине растут капитально. Вы говорите, что Россия будет воевать столько, сколько надо. Я же вижу, что гайки закручиваются, а настроения обостряются. Да, безусловно, поэтому Путину равнозначно сейчас примерно и продолжение войны, и пойти на мир, и дать выдохнуть самой России внутри. Он очень пристально следит за настроениями в Российской Федерации и старается не противоречить большим общественным тенденциям, что показывает, насколько он мудрый руководитель. Он предпочитает их менять, но не противоречить, в отличие от Зеленского. Значит, сразу объединим два вопроса от пользователя Кюлиева. Что будет в отношении Азербайджана и России, что будет на Кавказе? И Артур тоже спрашивает, Россия смирится с потерей Южного Кавказа или нет? Ну, я думаю, они поговорят об этом 15 числа тоже. Но что такое потеря? Что такое потеря? Там могут быть экономические проекты, в которых могут быть вполне участвовать в России на определенных условиях. Могу сказать точно, что России сегодня не до Южного Кавказа. Она не обладает потенциалом, позволяющим там оперативно и определяющим образом действовать после того, как проиграла целый ряд внутриполитических столкновений внутри самой Армении, поддерживая противника Пашиняна. И как бы Пашинян победил, устоял. Поэтому, да, там временная пауза. Что будет дальше, посмотрим. Ну, смотрите, я просто поделюсь, два слова скажу. Я встречал аналитику, но у нас не популярны эти все, ну как, тексты, в общем, где много букв. Это же не популярно. Но я встречал такую аналитику, что это очень интересный шахматный геополитический, в том числе, ход Москвы. Запустить американцев к азербайджанцам и армянам. Потому что это вообще не их регион. Это вообще, это такое, это очень интересная фигура, которую они как бы отдали. А самое вкусное и интересное будет развиваться, понятно, на китайском и арктическом направлении. И вот тут уже... Я могу подбросить еще одну конспирологию. Хотите на эту тему? Помните, когда бомбили, операция была против Ирана, предсказывали, что иранские беженцы ломанутся в Да. Россию, в Дагестан через Азербайджан? А если там будут американцы, ломанутся иранские беженцы? Тоже интересно, да. Поэтому, может, Россия сделала идеальный ход, запустила американцев и заградилась от возможных беженцев из Ирана. Ну, я к тому, что это, ну как, играют несколько, ну как, 4, в 5, в 6 рук играют. Ну, потому что в России сохранилась имперская школа дипломатии. К ним можно множество претензий предъявлять, но они хоть понимают более-менее, чем они делают и где их реальные интересы. Поэтому он может быть тактическое в стратегическом масштабе, извините, отступление, да, вполне. А потом они могут снять экономические выгоды, а геополитические взвалить на Турцию и США, хай сами с Ираном разбираются. И Израиль. И сказать, мы в этом не участвуем. Отличная история. Фактически они себя изолировали. Опять же, прямое столкновение с турками через головы американцев для России в Закавказье. Может, они подстраховались, наоборот, они проиграли. Значит, спрашивает ваш тезка, кстати, да, Алексей.
Что думаете об этом кейсе вы? Я был в Варшаве. Концерт одного из моих любимых исполнителей, Макса Коржа. И было там много молодежи из Запада и с Востока. И победила правда. Спасибо за точность. Ну, какая правда победила? Могли бы уточнить? Ну, правда. Какая-то правда, чья? На концерте Коржа. Чья Как, правда? да, что такое победила? А я не знаю, кто такой Корж, поэтому не могу сказать, какая правда там могла победить. Он про что? За что? Ну, он здравый. Он не поддержал, конечно, СВО Путина, но, скажем, А, он россиянин, да? Начнем с того, что он россиянин, российский россиянин. Второй, не исполнитель. поддержал своего Путина. Ну, Но у него какая-то очень там... хорошая песня. Про мир, Ну, про... ну, может быть. Я Да. просто не знаком с творчеством, поэтому не могу сказать. Наталья, ваш прогноз по учениям в Беларуси. Почему Лукашенко нервничает? А он нервничает? Ну, многие считали, что нервное интервью он дал. Вот это вот, ну, крайнее. Когда был, ну, в общем, у Путина, когда созванивались они. Не знаю. А, Значит, Корж белорус. Спасибо за уточнение. Спасибо, друзья, да. Ну, россиянин имеется в виду российскую аудиторию. Да, Корж белорус. Понятно. Вот видите, как мы крутимся вокруг Беларуси. Значит, спасибо всем большое. Я бы вот хотел вот этим вопросом завершить сегодняшний эфир. Я считаю, что он важный. Пользователь задал. Может ли быть причиной разногласий двух стран разные подходы двух политических элит? России более возрастные, с отголосками Союза. В Украине сменилась власть на менее опытную. Есть ли Может. конфликт поколений? Может, но смотрите, дело в том, что разногласия всегда есть даже среди ровесников. Вопрос в том, что соседи страны, в отличие от коммунальных соседей, никогда никуда не деваются. И высший класс цивилизованности – это уметь договориться с соседями. Если не дружить, то хотя бы не воевать. А мы что делаем? Россия никогда никуда не денется. Украина, как антироссия, обречена. Нам надо выстраивать нормальные отношения с Россией, прекращать войну и нормальные отношения с Россией выстраивать. Десятилетиями гарантии отсутствия войны и враждебных действий в отношении друг друга. Вот это и будет сменой проекта в его внешнеполитической проекции. Еще есть внутреннеполитическая история, но надо отдельно говорить. Поэтому я за прекращение войны последовательно и налаживание нормальных отношений со всеми соседями, в первую очередь с Российской Федерацией и Беларусью. Алексей Арестович был моим собеседником сегодня. Спасибо большое за интересный эфир. Друзья, берегите себя. Всем добра и света. Увидимся обязательно. До скорого.